Приветствую всех на своем канале. Сегодня опять тема столешницы из керамогранита в ванной комнате. И это больше для тех, кто решил сделать такой вариант самостоятельно. Сам каркас и обшивку здесь делал не я, поэтому процесс показать не могу. Но изготовлена она на металлическом каркасе, обшитом гипсокартоном. Конструкция получилась довольно надежной. Формат керамогранита для этих двух столешниц 1,20 м на 600 см. Под этот формат как раз и была изготовлена конструкция самой столешницы. Ширина столешницы получилась 500 мм, высота торцевой части 100 мм. Как и чем производилась резка, я показал, но ее можно порезать и с помощью ОШМ, но с хорошим алмазным диском. Конечно, так быстро и точно, возможно, не получится, потребуется дополнительная подгонка. Запилы под 45 тоже можно сделать при помощи ОШМ. При этом потребуется небольшой опыт такой работы, но все это выполнимо даже обычными инструментами. Запилы также делаются алмазными дисками с дальнейшей доводкой черепашками. Кстати, окончательную финишную дошлифовку можно делать уже на готовой столешнице. Клеить керамогранит необходимо на хороший клей классом не ниже С2. Перед монтажом необходимо произвести разметку отверстий под сифон и смеситель. Сами отверстия сверлить алмазной коронкой. Она у меня в кадре. Это, в принципе, недорогой вариант коронок. На уже приклеенном керамограните. Так практически нет никакого риска, что он лопнет. По диаметрам этих отверстий, по-моему, тоже все понятно из видео. Сверлить их лучше с помощью шаблона. Он у меня тоже в кадре. Поскольку столешница на каркасе, примыкание ее к основной стенке нужно делать силиконовой затиркой в цвет основных швов. Вариант этих столешниц, я думаю, не самый сложный. Если кто захочет их изготовить самостоятельно, трудностей не возникнет. Ну а на этом пока все. Всем удачи и до новых встреч!